Куда вы все подевались? Ачи! Днём рождения! Наконец настал тот час, когда я здесь и вижу вас. Слепом неведеньей томлюсь. Я беспороден, это минус, но благороден, это плюс. А все, кто против, пусть гуляют в... мимо. А чем, кто за вас служим, мы примером. А чем, кто за вас служим, мы примером. За что тебя мы любим? За то, что ты простой, веселый, клевый, если нужно даже заводной. Что вы говорите? Я люблю повеселиться, пописать чуть-чуть картины. Я немножечко певица и немного балерина. Я волшебница из леса и немного привидение. А вообще-то я принцесса, исправляю день рождения. В это невозможно поверить. Ну а вы чего вы ждете? Неужели не придете? Все дела свои забросьте, приходите, вас ждут. Ко мне поближе, не кусаюсь, не обижу. Я лишь с виду грозная девушка. Не обращайте внимания на ее костюм. Это для конспирации. А кто это сделал? Да, а кто это сделал? Сколько белок я словил, сколько белок обменял, сколько парков посетил, слышу те же все слова. Ты принес опять не ту, не волнует, что устал. Я вам показал маленький пример, так же поступил бы каждый пионер. Мы, кажется, знакомы? Спаситель ты наш длинноусий, самый незаменимый. Особо приближенная к императору. Песенки мотив будем напевать. Каждый должен другу помогать. Я тебе желаю счастья, чтобы день рождения твой прекрасен, словно сказка был. Пусть проблемы все умчатся, превратятся все невзгоды и печали в серый дым. И чтобы только перемены к лучшей жизни этот праздник приносил. Пусть друзья тебя обнимут, если будет нелегко тебе в урочный день и час. И улыбка пусть отныне чаще освещает путь и настроение не предаст. И огонек веселья не покинет никогда твоих лучистых глаз. Чудо, жди, оно к тебе спешит уже давно, поверь мне. В этот праздник не забудь ему открыть пошире двери. Пусть твердят тебе порою, что это мечты. Только ты не унывай, волшебство, как в детстве верь.